сможешь ли победу, когда остальные вдруг опустят свои руки? Лучше молчи, весь мир это игра, мы пешки на доске, но вопреки сожжем мосты. Но смогут ли когда-нибудь простить нам небеса грехи? Ты мне скажи, скажи, какова цена? И ее заплатишь ты сполна. В прошлом оставляй всю боль потерь. Так вам и надо! Ты охотник или цель?